романс, более древний несколько. Там я обращу ваше внимание на федоровский аспект. Образ чистоты, который описан через акацию. Акация у меня есть в саду. А почему акация символ чистоты? И именно из веток акации сделали первое святое место на земле, скинию. Правда, особого вида акации. Та, которая у нас растет, называется белая акация или рабиния. Это родственница. Но та вот не растет. Ну, поэтому мы ее заменяем. Она шикарно цветет, вы знаете. Итак, значит, белая акация в роде душистые. Наталья Булатова и Валерий Борисов. Лауреат международных конкурсов. Нет, я просто... Власть звука, а высший звук, чистый звук, это свист. И вот художественный свист родился в Федоровском саду. Я засвистел на звук. Да что ты не спела? Потому что она не... Она так училась.
Здесь? Пожалуйста. Нет. Нет, акацию не нужно. Давай я спою. Спойте акацию, потом будет споете еще что-нибудь. Или вы хотите Федоровскую? Ну давайте. Нет, не буду. Не, акацию, давайте. Ну, вначале акацию. Акацию. Ну давай, как это такое? Нет. Я же на свисте целый. Еще раз. Ночь соловейном насвистывал, город молчал, и молчали дома. Белая грозь и грозя душистые, ночь напролет нас сводили с ума. Ночь напролет нас сводили с ума. Сад весь умыт был весенними ливнями, в травах душистых стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же молоды были тогда. Как же молоды были тогда. Годы промчались седыми нас делая, где чистота этих веток живых. Только весна да метель-белая напоминает сегодня напоминает сегодня час, когда ветер бушует неистово, с новою силою чувствует. Белая грозь и грозья душистые, неповторимы, как власть моя. Белая грозь и грозья душистые, невозвратимы, как власть моя. Спасибо. Вот это да. Теперь Федоровскую вы же хотите. Федоровскую. Последнюю, да, давайте. А как без Федоровской песни-то? Давайте. Так. Осталось как раз 5 минут. А вы соло, да, Валя? Соло. Это соло буду. Ну, браво. Вы что, такой художник? Валерий Семенович, еще у Светланы Егоровны в дневниках есть про ваш свист.
Восхищение вашим художественным свистом. Ой, боже мой. А по-моему, я принят... Нет, уже свистел. Уже свистел. Так, что я должен делать? Bluetooth видео. Все есть. Так. Значит, песня называется «Мой Федоровский сад». Музыка знаменитого московского композитора Геннадия Семеновича Федорова, а слова я написал вместе со своим старым соавтором Егором Головинским, замечательным. «Мой Федоровский сад». Музыка новая, и вот, значит, но песня исполняется впервые. Ой, не так нажал. Не то нажал. Боже мой. Как все сложно с этими гаджетами. Вот. Сейчас.